Всем привет, дорогие друзья! Сегодня готовлю очень красивый яблочный пирог на творожном тесте. Сочная яблочная начинка, нежное тесто и сверху хрустящая песочная крошка. Это так вкусно, а готовится так просто и из доступных ингредиентов. Для приготовления начинки мне понадобится яблоки очищаю от кожицы, удаляю сердцевину и режу средними кусочками. Слегка поливаю лимонным соком, чтобы не темнели. Друзья, а вы любите выпечку с яблоками? У меня на канале ее уже очень много. Я оставлю ссылку на все рецепты под видео в описании. Поставила разогреваться сковороду. Добавляю кусочек сливочного масла. Выкладываю яблоки. Всыпаю сахар. Сахар можно корректировать по вкусу. И теперь тушу яблоки, чтобы выпарилась лишняя влага и они стали мягче. По желанию добавляем корицу. Я добавляю пол чайной ложки. Сразу такой аромат корицы. Вы любите корицу? Я, например, обожаю все с корицей. Особенно всякие булочки, синнабоны, конечно, это очень вкусно. И с яблоками корица великолепно сочетается. Часть влаги уже выпарилась, и яблоки стали мягче. И чтобы начинка не вытекала, я ее загущу немного крахмалом. Здесь у меня 1 чайная ложка крахмала. Добавляю совсем чуть-чуть воды, перемешиваю и выливаю крахмал в сковородку. Тушу яблоки буквально еще 1 минуту. Начинка готова. Перекладываю ее в тарелку, чтобы быстрее остывала. Для приготовления песочной крошки мне понадобится в миску всыпаю просеянную муку, добавляю сахар, перемешиваю и добавляю кусочки сливочного масла. Перетираю масло с мукой и с сахаром до получения однородной крошки. Для приготовления теста мне понадобится в творог всыпаю сахар, добавляю соль, 1 яйцо. Я использую яйцо крупного размера. И вливаю растопленное сливочное масло. Также добавляю 1 чайную ложку экстракта ванили. Можно использовать и ванильный сахар. Хорошо все разминаю ложкой. При желании, если хотите, можно все пробить погружным блендером. Но лично я люблю, когда в тесте творожном ощущаются вот эти кусочки небольшие творога. Просеиваю часть муки и разрыхлитель для теста. Перемешиваю. И дальше муку я добавляю постепенно, потому что ее может понадобиться и больше, и меньше, в зависимости от того, насколько влажный творог. Сейчас лопатку убираю, домешу тесто руками. Я добавляю всю оставшуюся муку. Тесто у меня в итоге получается очень нежное и мягкое. Сейчас даже если я его еще больше помешу, оно снова начнет прилипать к рукам. Но я уже муку сюда добавлять не буду. Хочу, чтобы тесто было таким нежным. Формовать пирог я буду сразу на пергаментной бумаге. Присыпаю ее мукой, выкладываю тесто. Сверху также подпыляю мукой и раскатываю круглую лепешку. Видны кусочки творога. Я раскатала лепешку до толщины примерно 8 мм. Теперь беру большую крышку, у меня диаметр крышки 30 сантиметров, и обрезаю тесто. Убираю излишки, подкатываю. Из этих остатков я сделаю бортики для пирога. Убираю крышку, стол немного подпыляю мукой, и вот эти кусочки теста раскатываю в жгутик. Выкладываю жгутики по кругу.
Можно их выложить прямо сверху на тесто, можно выложить рядом, чтобы как бы увеличить площадь пирога. Это уже как вам удобно. В середину выкладываю тарелку, ее диаметр 15 сантиметров. Вот так слегка прижимаю. По кругу выкладываю яблочную начинку. Она у меня уже просто тепленькая, остыла. Сверху яблоки присыпаю песочной крошкой. Обожаю, когда у пирога вот такая получается разница текстур. Песочное тесто и нежное творожное. Или, допустим, дрожжевое тесто и тоже песочная крошка. Это очень вкусно. Теперь я аккуратно достаю тарелку и этот круг теста в центре разрезаю на сегменты. У меня получится 8 штук, 8 таких лепестков. Теперь каждый лепесток поднимаю и вот таким образом укладываю сверху на начинку. И теперь при помощи ножниц я еще делаю небольшой рисунок. Во-первых, я делаю рисунок на бортиках. Вот таким образом разрезаю тесто. И теперь я еще также делаю надрезы вот в этих лепестках. Совсем немного. Получатся такие листики. Вот такой красивый в итоге пирог получается. И теперь я вот так подставляю противень, возле стола ставлю его и перетягиваю пирог на противень. Отправляю выпекаться в хорошо разогретую до 180 градусов духовку примерно на 30-35 минут. Конечно, вы смотрите по своей духовке. Противень я ставлю на средний уровень, включен вверх и низ. Пирог испекся. Вот такой невероятный красавец получился. А аромат просто бесподобный. Конечно, можно проверить еще его готовность, но я вижу, что и так все готово. Тесто подрумянилось, выглядит все чудесно. Сейчас оставляем пирог остывать прямо на противне, чтобы немного подзастыла внутри вот эта сочная начинка. Мой пирог остыл, перетаскиваю его на тарелку и аккуратно убираю в пергаментную бумагу. Я это делаю очень просто разрываю ее. Пирог по желанию сверху можно слегка присыпать сахарной пудрой. Я это делаю просто совсем чуть-чуть, чтобы выделить рисунок. Листики смотрятся так красиво. Пирог получается не только красивый, но и очень вкусный. Нежное творожное тесто, сверху песочная крошка, а внутри сочная яблочная начинка. Я желаю всем приятного просмотра и приятного аппетита. Если видео вам понравилось, ставьте лайки, пишите комментарии. Делитесь им с вашими друзьями в социальных сетях. Подписывайтесь на мой канал Люда Изикук «Позитивная кухня», чтобы не пропустить новые интересные рецепты. Всем пока!